Это, друзья мои, был вентилятор от вот этого чуда ноутбука. Ноутбук из Англии, скорее всего, привезенный, либо из Америки. Очень редкий. Сейчас будем менять на нем кулер, и вот он так дребезжит. Здесь мощнейшее железо. Сейчас вот будем разбирать, я вам покажу потом конфигурацию. With them all. I was born in the morning, but I wasn't born yesterday. Dig into your inventory's gonna send me to an early grave. You got skeletons in your closet, it's written all over your face. Every little lie stacked so high, can't keep your story straight. I don't know how they got there, it's getting under my skin. You got skeletons in your closet, and I got bones to pick with them. Вот такой вот у нас Dell. Прикреплю сейчас модель его, чтобы вам было интересно. Можете загуглить про эту модель. Мощный процессор, классная видеокарта. Ноутбук создан для работы. Вот. Плохо, что, конечно, нельзя просто так взять и заказать вентилятор. Вот. Интересная модель. Первый раз вообще такой ноутбук с видеокартой, которая именно профессиональная, не игровая никакая. Видел и 4090 в ноутбуках, и 4080, 4070. Какие-то карты не видел, а вот именно профессиональную видеокарту я вижу в первый раз. Интересно еще то, что у нее действительно две части. Платы разделяются, соединяются коннекторами такими на болтах. Вот. Что еще? Что еще интересного? Ребра вот эти на процессоре классные. Ну, наверное, все в целом. Вот. Dell вот такой вот у нас интересный. No.